На картине изображен Александр Невский. Я изобразил его, ну, потому что он мне более-менее запомнился с истории, ну, с уроков истории. Я про него больше всех слышал о его характере, какой он был полководец и искусный воин. Нам дали задание нарисовать один момент из истории России. Я вспомнила, что когда у нас была тема Бородинская битва, нам выдавали книги. У меня изображен один момент из Бородинской битвы. Враги, французы нападали на нас, наши оборонялись. Изображено само сражение. Очень печальные картины некоторые нарисованы, так как во многих картинах видны слезы и также слезы детей, которые в наше время сейчас живут. То есть они как бы плачет и за своих родственников, которые э, воевали в то время, и за детей, таких же по возрасту тоже, которые воевали, которые погибли. Россия ⁇ это наша страна, мы в ней родились, и как бы, наша история должна быть изучена. Э, чтобы, я считаю, просто знать нашу историю, как происходило что не зря как бы погибли не, многие люди, много тысяч людей. Ради нас теперь мы живем за счет них. На картине у меня нарисован Исау, который прощается с конем. Не знаю, по-моему, это ну, интересная тема. Можно было много что нарисовать. Конь ему как друг, и ему, ему с ним тяжело расстаться. Мне запомнилась война 1812 года, когда Наполеон напал на Москву. Пришлось отдать на время в Москву, а потом он ушел, Наполеон ушел. Тот, кто хорошо учит историю, тому легко рисовать то, что он знает все события, все даты, на которые можно нарисовать. Те, кто учит всех, может быть императоров, там, может изобразить их. История она, она пригодится в нашей жизни, потому что Именно когда ты изучаешь историю, ты знаешь все, ты знаешь, какое событие, например, было в этот день, но в какую то другую год. И ты знаешь, и ты будешь соответствовать, может быть, помнить это, чтить эти подвиги, которые были совершены в эту дату.